Да, было достаточно экстремально, было неожиданно, непрогнозируемо и море новых ощущений и впечатлений. Из сегодняшних экстримов мне понравилось два больше всего. Это полет на самолете и посещение аквапарка. Ки Киев отличный мегаполис ну, Харькову немножко нужно дорасти да, до него. Вот, ну, пробки, конечно, меня сегодня убили. Торговая марки Black желаю процветания, побольше покупателей и новых интересных акций. Хочу, хочу выразить благодарность торговой марке Black за интересный день и побольше такого в жизни не только мне, но и другим людям, которые уважают этот энергетический напиток.